Певец. Матроскин. Остальные подойдут? Не. Подойдут. Ну, хорошо. Хорошо. Тык-тык. Певец, что такое? Лезешь ко всем. Идемте. Хожанин. Певец такой огромный. Певец. Как это? Мужичара. Так. Тихо, это певцу. Это мне. Ну так иди. Да. Боишься? Говори, боишься? Привет. Ты вообще от кель? А? Ага. Под кота. Вано, иди сюда. О, На, Вано. Вот твой корм. А прихожанин фиг его ест. Да конечно. Мозг себе потрахай, извиняюсь за выражение. Я на камеру сказал случайно. Потому что он ко всем пристает. Тоже мне. мы уже и так победили. Я еще раз говорю, тут нету Че ты от меня ждешь, прихожанин? Я тебе там насыпал. Возвращайся и кушай. Нефиг мозги палить. Вон, певец. Ты что, ездил куда-то? Да, ну охренеть. Все здесь, все здесь. Кошачьи морды.